я сам в шоке. Здравствуйте. Витаю вас. Как ваши дела? Да Богу дякувати Збройним силам Украины. Тримаемся. Как к вам можно обращаться? Пан Дмитро. Можно просто Дмитро? Ну, спробуйте. Хорошо. Взагалі, то можна... пан. Ну, так принято в Украине звертатись. Те чоловіки кажуть пан, до жінок кажуть пані. Хорошо. Хорошо. Меня тогда пан Евгений, можно пан Женя. Добре. Хорошо, спасибо. А, о чем общаетесь, судя по тому, что у вас за спиной Бандера, наверное, политики, Я так подозреваю, но... Не, ну, це, не, знаете, портрет Степана Андреевича, он никак не вплывает на разговор. в принципе, это просто, он у меня есть, это есть. Это герой Украины, на А как вы считаете, ну, собственно, вопрос глупый немножко, вот, Степану Бандере правильно дали герою Украины? Так я вас, я вас услышал, я понял. А, допустим, вот Стецко достоин звания Героя Украины? Стецко? Ярослав Стецко? Ярослав певно, Стецко. певно, что так тоже. Ну, как и Мельник, и все же с ними. Саме так. Все, кто я боролся вас... за независимость Украины, в принципе, достойны. Я понял. А они боролись за как-то независимость Украины от кого? От оккупантов. Ну, от конкретно? От каких Спочатку конкретно? польских, потом немецких, потом радянских. То есть, в принципе, вообще, по большому счету, все равно кого? Не, ну, скажем, кто был оккупант на тот момент, и, соответственно, против того и боролись. Нет, ну просто Стацко присягал Гитлеру на верность, например. Да вы что? Да я вам клянусь. Да не, а не может быть. Я бы вам, вам письмо зачитал. Да бог милый, зачитайте. А, ну давайте так. А, а... У в 1941 году пишет э, письмо. Вы можете найти, это открытая информация. Вы давайте покажите мне, пожалуйста, да. знаете, потому что я очень да не люблю, когда вы наваливаете, а потом понял, сам пошукай, понял. знаешь. Я понял, нет, а как да. я вам покажу-то, как мне вам показать? Вот я на телефоне сижу, как э, ну, мне показать? Возьмите вам... другой гаджет. А у меня вот тут вот, я вот на улице сижу, я вам вот просто вот, ну не, не, не. Ну, ваше вы, бачте, вас, бачу, гарно. Гриль зона, здесь видно житловий будинок поруч. Візьмите планшет, телефон в дружины, в дитины. Подивимось. Где сейчас? У ну, детей, там а иди, поди у него отними. Ну, в дружины возьмите, попросить. Скажите, что а... такая вот справа. Да, да, да. Я неплохо помню. Я вам расскажу на этот. Вы можете найти прям да, прогуглить при угу. мне. Я не отключаюсь, да. ни в коем, коем разнице. Так вот, э, Стецко э, пишет mm -hmm. Гитлеру, да, что, mm -hmm. э, причем не только Гитлеру, а еще и Герингу, Риббентропу mm -hmm. и э, главе э, хорватских усташей, э, напомните мне, кто это? Не знаю. Я вот сейчас попытаюсь вспомнить, э, да, кто, кто у нас был. Mm -hmm. Ой, Хорти, Хорти. Uh -huh. был главой uh, хорватских усташей, так вот, он такой пишет, что, типа, мы полностью разделяем, это я перевожу с украинского на русский. О, oh, ну, вы, вы, кра... вы же и перекладывали, ничего себе слухаете, это вы просто какие-то Ну, вы не иронизируйте, вот, я же с вами абсолютно нормально разговариваю. Так и я с вами нормально спілкуюсь. Да, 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 uh, так. так вот, он, он пишет, что я полностью разделяю идеологию uh, Адольфа Гитлера, да, и считаю, что на территории Украины нужно полностью перенять mm -hmm. методы э, германских, э, соответственно, вооруженных сил Вермахта mm -hmm. и СС, э, в частности, да, полностью искоренить евреев. Mm -hmm. И. Дуже цикаво. Дуже цікаво. Да, без условий их ассимиляции здесь, каких то То есть, ну просто переводя на русский язык, просто их расстреливать, уничтожать и где-то там вот какие-то рвы в лучшем случае засыпать. Ну, а в принципе, можно и есть вы. А, где я Гитлера, что я не почув. Ну, на мой взгляд, когда если я разделяю идеологию человека, которому пишу верно под письмо. Вот, на мой взгляд, это называется... Я бы, знаете, как присяга, Разгаляю. что я такие то присягаю, такому-то там на верность, ага. захищать и так далее. где я вот что-то не почу ваших словах. Такое ну, на... Нет, на мой взгляд, это две грани одной и той же сути. Не, Нет, абсолютно, абсолютно, разные. Ну, на мой взгляд, не разные. Ну, это ваша думка, я не, не буду вас ну, переконывать. Без, без, безусловно, да, да, да. Но, о, тем не менее, да, на мой взгляд, о, как это, то, с кем воевали УПА и АУН, вот, ну, С кем они воевали? Ну, в, давайте так. Давайте. До 1943 -го года да, а, Аун, ну, не Аун, Упа. АУ, АУ, да, Аун тогда, мягко говоря, был в забвении. А Упа когда появилась? Подкажите, в каком роде? В 1924, если мне память не изменяет. что? Да. что? Нет? А в каком? Я а думал, в 1943. 1943? Ну, может быть, я конечно, я плохо знаю жизнь, но суть не в этом. Давайте хорошо с uh -huh. 43 до э, 44 посмотрим на то, чем uh -huh. занимались э, э, собственно УПА. Добрый, давайте. А, было две дороги у, у, вермахта, у вермахта. Одна на Ковель, uh -huh. а другая uh -huh. на Львов. Uh -huh. Цикаво. А я обучаюсь, свитки было две дороги? Железнодорожных дороги. Э, ну, звитки вон они шли, звидки шли гилки? Они шли из Польши. С Польши шли. Да, да, да. Но тогда это было польское генерал-губернаторство. С Польши шли. Чекайте, с Польши за какого места? Чтобы разуметь, Слушайте, про... я не железнодорожник. Ну, я не, не, буду врать, не знаю. Но цікаво, это не важно, просто было, что вот одна дорога, одна туда, одна сюда. Ну, интересно, Ну, ну продолжите. Нет, я попытаюсь донести вам мою как бы, мысль. Да, вы меня поправите, если я ошибаюсь. Нет, я интересуюсь, вот. просто да, факты, возможно, я не знаю. Так, уж так, так вот, можно вот, узнать, да, можно узнать да, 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 да. шло. два пути снабжения Вермахта, да, то uh -huh. есть по которым подвозили там танки, снаряды, солдат, uh -huh. там, ну вы понимаете о чем я, да, uh -huh. боеприпас, uh -huh. ну вот все, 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 все вот это. И в 43 го до 44-го года, собственно, вот эти вот бравые украинские хлопцы uh -huh. отгоняли партизан от этих дорог. и uh -huh. вот. Давали знаете... возможность... Сейчас, сейчас, сейчас. Я, да, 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 да. И я я, буду молчать, я вам... Да, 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 да. Вот. И давали возможность Вермахту mm -hmm. снабжать, э, соответственно, свою группировку, которая находилась э, Мне, по папаша, момент... Случайно, Украине. даже хотелось услышать конкретно, какие подразделы. Это у Пабулы. Это, по парше. А, по-друге, скажи, пожалуйста, э, кто такие Сабуров? Вы же, правда, знаете. Еще раз. Сабуров. Ну, если ви мені контексту немножко, може бути, дадите, я, може, би вскозну. Ну, скажу помню, це можна... от, скажем, один такий із очільників партизанського руху. десь він так на рівні Ковпака був свого часу. Ну, давайте, ковпака то ми не будемо сюди приплітати. Ковпак був немножко подальше. Е, от так от, це... я ж я, я, я прошу щоб ви зрозуміли, хто такий Сабуров. А, я зрозумів. Тобто да, есть, Да, і от його мемуари. Да, да, да. От його в мемуарах от він писав, що вони неодноразово зустрічались з хлопцями з Лісу, як ви кажете, з УПА. Угу, и так, между собой вони не воювали, навіть навпаки разом проводили деякі акції акции против, скажем, немецких нацистов. Я вас понял, я вас услышал, да. я с вами. Я, вы удивитесь, я с вами согласен. Так. Бывало, бывало и, так. бывало и так, я так. Бывало очень по-разному, потому угу. что, да, вашим хлопцам, во-первых, во нужно было где-то брать снабжение и вооружение. И они не гнушались тем, что иногда, uh -huh. прошу прощения, но пускали поезда вермахта тоже под откос, uh -huh. вот, и, да, uh -huh. и грабили, вот, там что-то забирали. Что роботе, бачите, да я в просто шоке Просто очень Просто я это опираюсь на мемуары этого ж партизана Вы ви на что спираетесь? На какие сроки? Мне не понятно. Ну вы можете почитать мемуары Мельника, допустим, да? Так он там вообще, mm -hmm. если его почитать, так это просто, ну я не знаю, ему Нобелевскую премию мира нужно mm -hmm. давать. Вот. Можливо. Он вообще настолько за, за свободу был и вот, и за равенство, и за братство. Вот. И ничего дурного никогда не да, делал. Вы Да. Так. Но при всем при этом, как это? А, в... Мне только интересно, почему вы? Це відбувалося на території українців, це, скажімо так, українці робили, ви яким боком тут. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжу обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. Наявності, як чисті сорти найкращих, бразильської, колумбійської та з інших країн зерна Арабіки, так і авторські купажі, підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео. Або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Ні, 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 стоп, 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 стоп. Давайте чуть це, шаг назад. Да, uh -huh. Територія України, якщо ми в виду Волинь, да, вот, и все остальное, где УПА, собственно, развлекался по полной. Это... УПА, терри... да, как я прикажу, она не развожалась, она защищала народ Украины от оккупантов. А народ Украины в Волыне? И в на Волыне тоже. А Волынь, а когда стала, территорией территория Украины? Можно полюбопытствовать? И что такое территория Украины в 1939 девятом году? В 1939 році? Територія да, України? Так, да, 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 да. Ну, в ну, новом. Ну, ви, ви, ну, абсолютно ничего сложного. Вы ви, ви, ви что дово да. знаете так? Ви не... Ну, ви мне. Ну, да, в 1939 році да, від Львова до Донецька, від Києва і туди на Пивдень. Можна да. полюбопытствовать вот всю Западную Україну? Западну Україну, сучасну, да. Украї... я имею в виду. Угу. А, откуда Україна взяла? Вот можна полюбопытствовать просто? Ну, це О. і була територія України. Просто на той час та частина знаходилася під окупацією Польщі, і Степан Андрійович Бандера так боровся, щоб звільнитися від окупації Польщі. Та частина ну, була захоплена радянською владою, так. Ні, нащем, Потім, нащем в 1939 році, на... коли б е, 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 Німці і Радянський Союз напали на Польщу, відповідно, цю частину вони Радянський Союз окупував, так і ну, стало б це Україна і була, які проблеми. Ні, почнемо з того, що це була територія Австро-Венгрії. австро на той момент уже прекратила свое существование. Я вот сейчас... Львов немного... да. не входил до Австро-Угорской империи. Я немножко, как это, вот, чуть, угу. как на украинском, если то, чуть поменьше. <кх> так. Когда Львов, Львов, не входил в Австро-Венгерскую До Австро-Угорской империи не входил. Хорошо. Так. А Волынь входила в территорию Австро-Венгерской империи? Нет. Не входила? Нет. Ви подивіться, подивіться на мапу, де, де хто знаходиться, так. А то якось цікаво, виходить, Австро-Угорщина знизу, тут Львів, тут Волинь. Значить, Львів не входить, а Волинь входить. І як вони між собою так курсували, Ні, не входило. Ну, это прямо точно інтересно. Теж, Харап, мені теж цікаво. Хорош, хорош. І коли припинило існування австро Це... Угорської імперії в якому році? Що, що ще раз? Коли припинила Австро-Угорська імперія своє існування, в якому році? Когда Австро-Венгерская империя, а, этот, я просто украинский не так хорошо владею, как вы, наверное, подумали. Вы очень быстро говорите. Ну, коли припинило коли когда прекратилось существование, когда закончилась Австро-Венгерская империя? Австро... Так. Я вам сейчас на вскидку не скажу. А вы мне, можете. В 1914 году, по-моему. Так, допустим, в 14 -му. хорошо. Так, и так. что из этого следует? Ну. А мы говорим сейчас про події 43 1943 года. Нет, мы сейчас говорим за 39-й, но это, в принципе, разницы не имеет. Ну, 39-й. Хорошо, хорошо. Вот есть книжка «Сто боев УПА». Может быть, вы их читали не читали? Не, не на с своей братья. Не знаете, да. Вот там вот есть интересные факты именно о боях упа. Да? А может так... быть, а кто автор, где она выдана? Эта книжка э, чисто, как это, украинская, на украинской мове написана, я ее читал в адаптации в переводе где-то лет 15-20 назад, но суть даже не, не в этом. Mm -hmm. Я вот сейчас не, не веду к тому, что это там российская пропаганда и все остальное. Просто там очень интересно написано по поводу боев УПА, да, что вот типа зачистили там, условно говоря, деревню с диверсантами, партизанами и вражескими войсками, убили 500 человек, забрали 20 винтовок. Вот как это такое вообще может быть? Вот, но ну, вы просто подумайте с точки Я не знаю, читали, я те, что вы читали, понимаете? И то, что я работаю, да. я не с этой работой, я не могу ты правильно? Ну, да, то есть да, мне, чтобы с вами что-то вам объяснить что-то, мне все нужно то, прочитать вопрос... и да, да, вопросов ноль. Если, если вдруг увидите где-то, поскольку вы человек интересующийся, я это сразу понял, вот, просто почитайте. Может быть, вы почитаете и скажете, господи, да какая ерунда написана, да, возьмете и выкиньте. Но просто почитайте. А с боял... другой стороны, обо... почему боял... нет? А почему так не может быть? Каких ну, штрафников кидали те советы? Казали, с оружием ты будешь в бою, вперед. Да в сорок пятом году, да? Запросто. Считаете... То есть вы уверены, да, до сих пор? Я что... не впенано, я скажу, скажу, я как одна из версий, чему не? Нет, какая версия? Тут это смешно. Что штрафники кидали в би, казалось, с брою, ты добудешь? Нет нет нет, в бою. нет, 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 каких штрафников куда кидали? То есть, упа, пришла в какой-то хутор. да, Ну, ну 44-й рік це вже радянська да, влада, нет, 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 вже нет, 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 вийшла вже на кордони, понятно, вже это, это понятно, вийшла так, на да, кордони радянського союзу, скажімо так, все вже отлично. Она Тобто на... упа це вже там да, по, по суті в тилу. Вона вийшла на границі Росія Союза, но То есть они вот как, как это под Сталинградом начали с одной винтовкой на троих, так их и не вооружали. То есть они до Волыни дошли с одной винтовкой на троих, поэтому, собственно... Можно его и такие было. Тому такие величезные через Ну, слушайте, ну да, я вас умоляю. Но почитайте любые книги по истории Второй Сколько втратило век? людей Радянский Союз, сколько немцы порахуют? Возьмите, давай. Слушайте, это немножко, я не понимаю, при чем это здесь. Вот. И надо взять, такие, как, по-моему, Ржевцы, бить Ржевов, там миллион поклали, че больше, наверное, миллиона, и ничего не там. Не миллион, нет, не миллион, а 600 О -о. тысяч безвозвратных потерь. О -о -о -о. Вот, это исключая санитарные, понимаете разницу? Безвозвратные О -о -о. и санитарные. При, э скажем, заведении Киева, то тут где-то, миллионов не пивомиллиона в, в Днепре потонуло. Сколько? З півмільйона певно. Ну може, не з півмільйона. Звісно, я це загнув, але десь до мільйона було загинуло людей, поклали тут просто. Це при, при форсуванні Дніпра в да, Фор... да, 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 перед тим, перед якраз на 8 листопада, якраз до Великої Октябрьської революції була приурочена дата взяття, щоб хотіли взяти, і гнали людей просто на убой, нет, нет, без зброї, ви... без нічого. Ні, ні, ви ви ошибаєтесь. в листопаді місяці, через Дніпро, холодна вже річка. Форсувато, это Нет, нет нет нет. Но, нет, нет, нет. Ну, потому что, ну, если бы это было так, ну в Та, таком звісно, пути, так и было. Ну так, в таком случае немцы до сих пор стоят на Днепре. Вот, Не, ну. я скажу, килькостью взяли, завалили. Дораховали с людьми и зброю абсолютно. Сказали есть, вы... вперед и вперед. Я все. понял, я понял, я понял. То есть ваша позиция, что завалили трупами? Звездно, да? так. Все так, просто. Так, так, да, да. Вот, ну, хорошо. А, а что тут хорошего? Нет, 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 нет. хорошо в смысле хорошо, а в смысле, я услышал вашу позицию. Штурм Берлина, Берлинская операция, тоже трупами завалили. А как же ж? Перед одним Рейхстагом, там больше, по-моему, 150 тысяч загибших. Да почему 150? -то? Давайте 300, скажем. Как бы было бы 300, я бы так и сказал. Не, там я брали... просто своего часа когда был в Берлине, был біля Рейхстага и экскурсовод нам розповідал. Слушай, я тоже был в Берлине и тоже расповедал всю ситуацию. Mm -hmm. Я там 300 тысяч не видел. А где вы их увидели? Я оказал 150, мы... и наказал 300. Ну, 150, хорошо, mm -hmm. даже 150. Берлин обороняли, да, 60 тысяч человек. 60. Ну так мы правильно. Наступ... Мы наступали тремя фронтами, да. Было ну, и три фронта. с того, да? Первый белорусский, второй белорусский и первый украинский. Слушай, да? из одного фронта российского да? не было. Цикаво, конечно, да. Ой, слушайте, ну как бы вам в шпильку-то не вставить вы Ну да, ну як же да. Ну это прямо ну, мило. Да. Ну так вот, то есть 2 миллиона человек так. с трех сторон да, окружили так. Берлин и начали его штурмовать. Так. И 60 тысяч человек так. нанесли им только у Рихстага, Да, так. Мы сейчас, странно, что вы про Зиеловские высоты не вспомнили. Ну, а можно то... и там сгадать. Если ордерскую операцию можно сгадать. Сколько там поклали? Вислоудерская операция, но скажите мне, удивите, да. сколько? ну вот, да, Скажите, как вы думаете? Сколько Я... было, сколько оборонялось там и, и сколько миллиард... там поклали, скажем, эти радянские своих войск? Не своих войск, а и ваших в том числе. А вот. почему-то как-то отделяетесь или ваши еды там не участвовали? Просто любопытно. Вот. Своих, потому что вы не раховались, радянская власть не раховала с людей. Шановні панство, скільки часу проіснує е, даний Ютуб канал, я не знаю. Боти нас ми, точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке Ютуб 100% би не пропустив. іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей!